Неймара и, и Марсело. И под гимн Барселоны команды появляются на футбольном поле. Как и всегда, трибунная мозаика. Тут влаштована фантастично. В останнем, в квітні команды играли тут. Тогда вшановували память трибуны Йорді Кройфа своей фантастичной мозаикой. Сегодня нет якої... да, Как ты уже выделял, по всем показателям турнирной таблицы Барселона нуждается в этой победе. Ну, нуждаются так как этот матч, есть домашний матч. Папа, прежде за все. Адже организация уже ры провинции, так, автономно. Основная, к сожалению, ну, не к сожалению, слава Богу, не основная вещь, которым мне очень удобно ходить. Давайте знаем, это и на флангах атаки 11-й миссии Синрике, Склад Реала, в воротах перший. Вахаль трекер в центре, 19-й Лука 20-й. Гра распочалась, и с чем мы вас витаем, Реал у традиционных вершковых колерах разыграл с центра не раскрывать, потому что знают, что соперник сразу пойдет на игрока, если он интересен. Зараз хорошую передачу массиву Коне обигрывается с Луисом Суаресом. Неймар подключается к все комбинации, послезнулся, подвився, подает и треба отлично отыграл Луис Суарес, когда подыграл назад. Криштиану Рональду очень спокойно. Подача от Модрича до штрафного, нема удара, а ось и удар. Поруч и Неймар. Месси пробываем. Не хватало сил, чтобы удивить вратаря да, с такого расстояния. Снова модуль, да, сколько он превосходно играет сегодня да, в этой позиции опорного полузащитника. Особенно в защите. Да. И Роналдо уже уж штрафного майданчика. Барсу удар был лишний. 5 все-таки вратаря. Да, 35 минут прошло и практически как-то ударов по воротам мы еще не видели. Хорошая была сейчас возможность. Да, угол, возможно, не лучше для вратаря. Находит эту линию для передач. Вот. Ну и начинает превосходно, как сейчас, атаки своей команды с такими диагональными передачами. Роналду врывается, ну штрафно! Я, я думаю, очень важно сейчас жест, который показал Бускет Стерштегену. Успокоил его, да, показал двумя руками, что спокойнее, спешить не надо. А, уже... а то с этими спешками увидели уже очень хорошо. Є подача. Удар Пенсонного часу арбітр Варан з-під піки. Неймар знову на рівному місці сам упал. Да? Те, що ми видели неоднократно в першому таймі. Роналду пробив. Неймар виконує подачу. На дальню гол. Барса відкриває ракунок! Луи Суарес забиває цей гол! Уже говорили, были проблемы, да, в сознании уже более опасных моментов. Как он выиграл борьбу позиционную? У Повитрии, у Варана, в чистуху, хоть Варан варана Отходя назад, да, как, и, как, и в очень сложной манере, да, когда нападающий отходит назад, а защитник идет к мячу. Объятие течения да, Варана. Варан, Витгар, проспал, Варан... И даже, ну, это преимущество, оно не было стопроцентным, да, и, и самое важное, оно не было закреплено, на табло, вот и все Неймар! все кричали, да, праздновали этот гол действительно, очень хорошо на Инеста нашел его превосходно Карла оставил позади ну, они а просто элементарно не попал по воротам тут искать каких-то выводов потому что и вроде и бил правильно да, и именно туда, куда надо да, мы за этим розыгрышем ЕЧА и подключение Инесту Штраблам Мобиль! І перехоплює м'яч Інєста. Ах, який пас на Месі. Ні тут, да? То есть просто любоваться. Насколько... Варана, як да. вони на протиході упіймав. Неймар, який в шести голах Ель-Класіку взяв участь. Момент! кто есть не он, да. Ну, спасатель своей команды. Да, спасатель. Ну, до президента Бартумео. Не було офсайду. Тут уже на ногах ну, стоял і и Серк Рамос про я, полностью я, я не его не могу что за Рамоса мог відповідати Серхи Роберто Хоча ні все ж таки не, Маскерана. Маскерана, так. он просто з ну, с газоном все-таки что-то надо посмотреть в кінці игры.